рядом с тобой знакома. И не могу. Арифметика Как минимум подводит. с Борзовки 93-го, но не исключаю, что с Борзовки 89-го. В 93-м я не была, значит, 89-го. Или 89-й, или 90-й. 89-й. Ну, Зиннер в ту смену уже был молодчиной или еще не был? Не помню, нет, ничего не было. Значит, 89-й. А, 89-й, потому что вы же Я потом тебе говорю, приезжали. 89-й, да. 89-й. Столько не живут, да? 19-й. 36 лет получается. На этой фестивальной поляне есть люди, которых я знаю дольше. Так, у меня тоже. Ну, а это... Здесь даже есть человек, который меня с Зиннером благословлял. Что он тебе? На всесоюзный фестиваль. Благословен, да. Надеюсь, не в групп сходя. Нет, нет. Как В старик групп сошел держали. первым Зиннер. Нет, вас с Зиннером я в Минске помню. Нет, в Минске Слушай, ты не можешь нас помнить. Ты помнишь меня, когда я приходила к Филу в гости, или к Галыне, когда вы приезжали, пекли сырники, пекли... мы в Минск приезжали на фестиваль Борисов 3 раза. А по Борисову, как бы, ты меня можешь помнить. По Борисову я тебя помню. Мы сидели дома у Фила, и ты сидела рядом с Зиннером. И я тебя уже знала, мне кажется. Зиннера там не было. А, ну, значит, без Зиннера. Но я тебя помню. Фил был после Борзовки, Да. но скорее вот... Я не помню, 88-го или 89-го года. Раечку ты знаешь? Рай, Мы помешали. Я знаю, жили в одном номере когда-то на нет, от фестивале. первых мух до, Петя, до первых комаров. Ну, не сразу ты сказала, что до первых птичек. Ну, кстати, рай у нас вообще практически никто не поет. Шикарные. Не могу объяснить. В Омске, в Сибири мы ее пели практически всю. А давайте мы теперь по-человечески познакомимся. Вот я Ирина и живу в Одессе. Я Стас, живу в Хайфе. Вообще из Омска. Омск один из моих самых любимых городов. Я там очень много времени провела, много работала, ездила раза по 3-4 в году в Омск. Ну, там и городской клуб авторской песни организовывали, там с самого начала фестивали. Это сейчас скажу. Нет, я это уже в 2000-х нулевых была. Нет, мы начали. Даже странно, что в Новосибирске я когда работала, то выступала всегда у них в клубе Новосибирского городка. И до сих пор дружу с людьми оттуда. А в Омске как-то не стыковала. Не знаю, у нас достаточно сильный всегда по фестивалям. Томский, перекресток, Новосибирск, Тюмень. Екатеринбург. Таки он. Не дождались, Сережа, где тельняшка? Сережа, Есть, лежит, но жарко. прямо как-то нарушаешь. Ой, что это за явление? Я же просто тельняшка могу сейчас еще подойти. Дубль 2. Пузо, не обращай внимания. Там сухие. Помашем яйчику, да? Не надо, блин, сильно, да. Может, путать камеру будет. Все уже прощались. Он пока не пришел. Напоследок спеть. Да. Хотела спеть. После того, как я прихожу. А, все, да, кстати, уже все. Уже пришел этот вестник, уже не поет. Пришел дворник и всех разогнал, да? Давай, на пасашок, да? На пасашок, ага. Так слушайте, что, провинциалку никто не поет? Я пою. Не, серьезно.
Подул фиолетовый ветер, шевелящийся звон. Утром гуляет в саду, асфальт полюбил траву, и вода говорит огню, ты сильней. Спите, вам приснится мой телефон. Свой проездной билет запишите его. Он что снимает? Али во сне Что-то снимал. Небо что ли? мне, наивно полагая, что я вас люблю. Спите еще ваши полчаса на Москвы. Пусть вам не снятся цифры середины зимы. Любимый напиток сон, любимая музыка рок. А просыпайтесь скорее, идемте со мной. Доброе утро! Официально ночная посиделка, ночной костер Тончок. закрытым. Завершенная. Боря, ты гигант и титан. Да ты вообще, блин, вообще. Можно непрерывно работать. Мы все развлекаемся, и только ты работаешь. Боря, он офигел.